У вас сильные боли при ходьбе, ощущение скованности, щелчки, скрипы в суставах, ну и так далее. Все это сигналы того, что в вашем организме не хватает строительного материала для ваших суставов. Также вы, вероятнее всего, совсем мало пьете воды и никогда не делали детокс вашего организма. Самый главный строительный материал – это низкомолекулярная гиалуроновая кислота. Из нее формируется межсуставная жидкость, и она не дает соприкасаться нашим суставам. Если у вас дефицит в организме гиалуроновой кислоты, это гарантированно приведет к проблемам с суставом, таким как артриты, артрозы, остеохондроз. И чтобы этого избежать, нужно просто научиться правильно восполнять уровень гиалуроновой кислоты. Поэтому, кому из вас это интересно, пиши в комментариях «хочу», а лучше сразу пиши в личные сообщения в Instagram или в WhatsApp.